В этой коробочке находятся металлические опилки. Коробочку трясут над светлым картоном, опилки просыпаются на поверхность, а под картоном находится магнит. И эти опилки собираются в силовые дуги, в силовые линии, которые обозначают, собственно, делают явным магнитное поле. Если мы расположим магнит как-то иначе, вот здесь магнит, похоже, имеет форму U-образную или подковообразную, подкову мы отчетливо видим, значит, поле дает о себе знать, мы видим, как расположены силовые линии. Если поле мощное достаточно, то оно выходит за пределы картона, то есть оно становится не только плоским, но трехмерным, и эти опилки поднимаются вверх, говорят нам о том, что силовые линии проходят не как-то плоско по поверхности этого светлого картона, а через пространство. Вот опилки налипают друг на друга, магнит там, значит, как-то перемещается, и, соответственно, перемещаются магнитные силовые линии. Здесь мы уже видим, опилки находятся в масле, в таком объемном, что ли, пространстве, и, соответственно, мы видим магнитные силовые линии в пространстве. Здесь видим катушку, по которой сейчас пропускает ток. Вот как выглядят магнитное поле, магнитные силовые линии от катушки с током. Впервые связь между магнитным полем и электричеством обнаружил Эрстед в 1820 году, поставив эксперимент. Рядом с проводником, по которому пропускается ток, он расположил стрелку от компаса. Она отклонилась. Это говорит о том, что ток, который проходит по цепи, образует магнитное поле. Стрелка среагировала именно на это вновь появившееся поле и отклонилась. А вот эксперимент Ампера, он был проведен в том же 1820 году. Ампер обнаружил, если взять два проводника и пропустить по ним ток, то эти два проводника, расположенные параллельно, притягиваются. Когда мы изменим полярность вот этих самых токов, то есть пропустим ток в противоположные стороны, то проводники при замыкании цепи начинают отталкиваться. По расположению, значит, зарядов магнитного поля и сил, которые действуют можно понять, почему в первом случае проводники притягиваются, а во втором отталкиваются. Пусть на заряд Q, движущийся со скоростью v, действует магнитное поле B. В этом случае возникает сила F, пропорциональная векторному произведению V на B. Эта формула была получена в 1892 году Лоренцем. Отсюда пошло название и силы. Ее называют силой Лоренца. Хотя Хевисайд вывел эту формулу на 3 года раньше Лоренца. Итак, силы Лоренца направлены друг к другу, когда заряды перемещаются в одном направлении. В эксперименте Ампера это соответствует притяжению двух параллельно расположенных проводников. Если заряды в проводниках движутся разнонаправленно, векторы силы Лоренца заставляют параллельные проводники отталкиваться. Рассмотрим движение рамки с током между полюсами постоянного магнита, как это показано на этой электромагнитной схеме. Направление токов в параллельных сторонах рамки проводника противоположны, и возникающий момент силы вращает рамку. Если проводник
пересекает магнитное поле, в нем возникает ЭДС-индукция. При движении магнита относительно проводника в цепи возникает индукционный ток. Идеи Фарадея, касающиеся электромагнитной индукции, обобщил Максвелл. Он установил, что ЭДС-индукция пропорциональна скорости изменения магнитного потока, проходящего через площадь, ограниченную контуром. Сам поток F равен произведению величины индукции B на величину площади S. Знак минус перед выражением определяется законом Ленца. Минус указывает, что индукционный ток всегда направлен так, что его магнитное поле противодействует изменению магнитного потока, пронизывающего контур. На основе закона Ленца можно объяснить явление левитации металлической пластины над электромагнитом или подъем кольца, которое надето на стержень соленоида. В этих экспериментах возникает так называемая магнитная подушка. Электромагнит порождает вихревые токи в кольце, которое образует свое собственное магнитное поле. При взаимодействии этих двух полей происходит подъем кольца. То, о чем мы здесь рассказывали, более подробно изучается в школе, в старших классах, в колледжах на первом курсе, в институтах, университетах. Говоря о магнитных полях, силовых линиях, об эксперименте Фарадея, Эрстеда, законах Максвелла, Ленца, Ампера, значит, преподаватели, как правило, не упоминают мировую среду. Но многие молодые люди, в том числе в свое время и Майкл Фарадей, наблюдали, как металлические опилки, хаотически разбросанные по белому, там, светлому картону, значит, образуют некий такой симметричный узор, если под картон подвести магнит. Что заставляет опилки образовывать геометрически правильную форму? Ну, очевидно, вот этот магнит. Однако вопрос в другом. Как магнитные силовые линии передаются опилкам? Ну, может быть, посредством воздуха, но вряд ли. Известно, что и без воздушной среды магнитные опилки будут образовывать вот такие правильные формы. Очевидно, это через полную пустоту, полное ничто этого происходить не может. Значит, есть среда, и она, значит, существует вместе с воздухом, с маслом. Вот мы видели, как опилки помещали в масло, рядом там находился магнит, и образовалось такое пространственное магнитное поле, магнитные силовые линии, мы их видели. Ну, наверное, не только магнитные силы, но и тепловая энергия передается, световая, электрическая, конечно, она взаимосвязана с магнитной силой. Вот эти все виды энергии передаются посредством чего-то. Ну, мы говорим, вот, или раньше говорили эфиры, сейчас, может быть, этот термин не так моден, говорят о вакууме, но наделяет его способностью вот передавать некую энергию. Специфическая форма вот этих геометрических линий заставляет нас думать, что все-таки эфир, мировая среда, она устроена непросто, обладает такой своеобразной структурой. Фарадей установил, что магнитные силовые линии при определенных условиях могут сгущаться или разряжаться. Ну, линии ведут себя так, будто они представляют собой трубки, вот считал Фарадей, внутри которых течет жидкость. Наряду с магнитными силовыми линиями Фарадей ввел электрические силовые линии.
на их основе он объяснял, как происходит сближение зарядов электрических или их отталкивание. Но даже вот в это время электричество, проявляющееся, значит, во время перемещения магнита, то есть вот в магнитном взаимодействии, химическое электричество, электричество, получающееся в результате трения, значит, в гальванических элементах батареи, или говорили вольтовый столб, вот это электричество. Электричество животное, биологическое. Вот считалось это все различным видом электричества. Но Фарадей в своих экспериментах доказал, что все эти виды электричества носят, собственно, одну и ту же природу. И вот в 30-х годах 19 года был такой ожесточенный спор. После вот таких очень точных, точных опытов, количественно измеряемых, эти споры потихоньку улеглись, и об этих разновидностях электричества уже не говорили. Но, к сожалению, так получилось, что тема эфира в прошлом веке, в 20-м, сделалась немодной, даже вредной, ненаучной. Такой взгляд на мир сложился в связи с отрицательным результатом эксперимента Майкельсона-Морли. Значит, в 1881 году Альберт Майкельсон сконструировал прибор, интерферометр. Этот оптический прибор определял скорость эфирного ветра. Ну, что тут понимается под эфирным ветром? Представьте себе футбольный мяч. Когда по нему ударяют, он, значит, летит по воздуху, и поверхность мяча обдувается ветром. И вот когда Земля летит сквозь эфир, значит, вращаясь по орбите вокруг Солнца, думали, что должен тоже на поверхности Земли образоваться ветер. Вот его с помощью интерферометра Майкельсона, это произошло впервые в 1881 году, пытались измерить величину ветра. Она должна была равна 30 км в секунду. Такова скорость Земли на орбите. Но эксперимент показал отрицательный результат. Позднее, в 1887 году, Майкельсон уже совместно с Эдвардом Морли поставил новый, более точный эксперимент. Прибор был усовершенствован, но результат оказался снова отрицательным. Эфирный ветер обнаружен не был. Ну, не вдаваясь в детали эксперимента и конструкцию интерферометра, укажем в общих чертах, что послужило, собственно, причиной отрицательного результата, ну и, значит, выясним, почему эфирный ветер не был измерен. Отрицательный результат объясняется двумя причинами. Прежде всего, Майкельсон и многие другие физики думали, что Земля, вещество Земли, атомы, молекулы – это нечто иное, так сказать, иная материя, чем эфир. Именно этим объясняется значит, образование ветра. В действительности, значит, Земля, атомы, молекулы образованы, состоят сами из эфира. Это некие возбуждения эфирные. И перемещение Земли, отдельных атомов, молекул,
представляет собой, напоминает что-то наподобие движения волны по поверхности воды. Там не происходит такого переноса вещества водного, жидкости, значит, на большие расстояния. Здесь вот сложный вихрь, такой возбуждение, не обязательно это вихревое, значит, перемещается по орбите вокруг Солнца. Вот полюбуйтесь, торнадо, атмосферный вихрь, аналог трубки Фарадея. Впечатляющее зрелище. Природа демонстрирует свою разрушительную мощь. Столб пыли взметнулся в небо. Такой смерч может поднять вверх более тяжелые предметы, чем пыль, песок или газету. На воздух взлетают крыши домов и рекламные щиты. Здесь вихрь вызван пожаром. Пламя, дым, горячий воздух, поднимаясь вверх, одновременно раскручивают вихрь. Одновременно может появиться два вихря, или даже три, расположенные недалеко друг от друга. Это фотографии парных вихрей. Если за ними понаблюдать достаточно длительное время, то можно заметить их взаимное притяжение. При определенных условиях два вихря сливаются в один. Фарадей сравнивал эфир не с воздухом, а с жидкостью. Фарадеева трубка – это вихрь в воде. Мы все хорошо знакомы с силами Кориолиса. Уход воды в канализационное отверстие, например, в ванной, образует водяной смерч. Вихри, возникшие в атмосфере, стремятся поднять вверх предметы. В воде тоже можно получить подъем предметов вверх. Посмотрите, как поднимается вверх яйцо. То, что происходит с эфиром, когда Земля вращается вокруг Солнца, нам демонстрируют сейчас дельфины. Они выпускают тонкие кольца почти идеальной тороидальной формы. Вращающийся тор – это самое простое и распространенное возбуждение водной среды. Может быть, это движение распространяется и в эфире. При поступательном перемещении кольца не происходит переноса жидкости на дальнее расстояние. Движется именно возбуждение среды, то есть быстрое вращательное движение внутри тора, но не сама среда, которая остается неподвижной. То, что делали дельфины, сейчас демонстрирует нам вот этот мужчина. Похоже, рот человека приспособлен для создания колец не хуже гортани дельфина. Аналогичные тороидальные кольца можно получить в воздушной среде. Сейчас нам показывают дымовые кольца, но главное здесь все-таки воздух. Дым просто окрашивает в белый цвет воздух, делает его видимым. Продемонстрируем фрагмент видеоролика, снятого Павлом Зныкиным. Павел исследует магнитный поток, образованный соленоидом тороидальной формы. В этом фильме я хочу рассказать об исследовании поля кольцевого соленоида. На практике это поле соответствует структуре катушки Родина. Видим, как крутится около Z-магнит. А здесь он почему-то переходит в вибрацию. У края, вот оно направление вращения, в середине вибрация, только вибрация. Вот до какой высоты доходит. Посмотрим, что это за высота. До высоты 50 сантиметров поднимается поле. В нижней части Z-магнит вращается в плоскости соленоида. В верхней части направление вращения перпендикулярно оси соленоида
Это соответствует направлению магнитного потока. Вторая причина отрицательного вот этого результата состоит, собственно, в конструкции самого прибора. Дело в том, что Майкельсон исходил из такого опыта. Он провел аналогию движения лодки на реке и вот движение Земли сквозь эфир. Он подсчитал, когда лодка пересекает реку поперек, от берега к берегу, и по вдоль реки, вот по течению или против течения. Подсчитал вот эти разности временные и сказал, что здесь время должно быть различные. То есть будет наблюдаться и разность фаз, когда вот в приборе интерферометрии движется луч поперек, так сказать, движения Земли, вектора скорости перемещения Земли, и повдоль, туда-сюда, значит, горизонтально или вертикально, можно говорить. Он считал, что в интерферометре вот эта интерференция лучей должна меняться, то есть вот эта картина интерферационная, полосы должны сдвигаться, и по величине, значит, сдвига можно будет определить скорость Земли. Ну вот этого не был зафиксирован этот факт. Он считал, что вот это какая-то неудача, какое-то такое недопонимание вот этого явления. Майкельсон до конца дней своих считал, что эфир существует, верил в него, сам объяснял многие вещи с помощью мировой среды. Сейчас давайте посмотрим, в чем же заключается ошибка Майкельсона. Перед нами схема хода лучей в интерферометре. При перемещении прибора 4 луча, обозначенные цифрами 1, 2, 3, 4, пройдут соответствующие пути. Луч 1 движется по ходу движения Земли, по аналогии с лодкой по ходу течения реки. Луч 2 против движения Земли, по аналогии против течения реки. А лучи 3 и 4 направлены перпендикулярно движению вектора скорости Земли туда и обратно или поперек течения реки от берега к берегу. И вот здесь выясняется главная ошибка в рассуждениях Майкельсона. Посмотрите, куда направлен у него луч 3. Мы видим вправо, то есть в сторону движения Земли. В действительности же луч 3 должен отклониться влево, то есть в противоположную сторону от направления движения Земли. В самом деле, с чем мы здесь имеем дело? С обыкновенным явлением аберрации. Звездную аберрацию в 1728 году открыл Брэдли. В чем ее суть? В том, что пока луч света, испущенный звездой, идет внутри подзорной трубы от объектива к окуляру, Земля на своей орбите успевает сдвинуться на некоторое расстояние, на данном рисунке преодолеть путь ЦБ. Поэтому при наблюдении звездного неба все телескопы, расположенные на Земле, должны быть наклонены вправо. В только что рассмотренной ситуации источник света расположен за пределами Земли. А что произойдет, если источник света находится на движущейся Земле? Как в этом случае проявит себя эффект аберрации? Ответ более чем очевиден. Луч света, посланный вертикально вверх, отклонится влево, то есть назад, в противоположную сторону от направления движения. В учебниках, в популярных книжках по физике явление аберрации поясняют на примере дождя. Эта картинка взята из берклеевского курса механика.
Слева стоит мужчина с раскрытым над головой зонтиком. Если он куда-либо опаздывает, ему надо бежать. Тогда при том же положении раскрытого зонтика мужчина замочит штанины и ботинки. Зонт надо наклонить вправо, то есть вперед по ходу движения бегущего человека, как показано на этом рисунке 6. В принципе, человек может стоять на месте, но дождь идет с ветром. Чтобы штанины и ботинки у него не намокли, он должен наклонить зонт вправо, хотя ветер дует в левую сторону, как это показано на рисунке 7. Капли дождя падают на землю сверху, подобно тому, как падают на землю лучи от звезды. А что произойдет, например, с каплями воды, поднимающимися снизу вверх? Представьте себе фонтан, установленный на движущейся платформе железнодорожной или в кузове движущегося грузовика. Очевидно, капля или струя фонтана отклонится влево. Фонтан на грузовике, наверное, никто не видел. Но паровоз или пароход с дымящейся трубой видели многие. При их движении в безветренную погоду дым будет отклоняться в противоположную сторону. Что в этом случае происходит? Очень понятные вещи. Горячий воздух вместе с продуктами горения, куда включены мельчайшие частички дыма, поднимается из трубы вертикально вверх. Винтовой двигатель парохода работает нормально, пароход поступательно смещается вправо, значит столб дыма будет подниматься не вертикально вверх, а наклонно, то есть сноситься ветром, образованным пароходом, движущимся сквозь неподвижный воздух. Другой пример с болотным газом. Пузырьки газа поднимаются вверх из одной какой-то точки на дне протоки. Течение воды эти пузырьки будет смещать влево. То есть здесь мы тоже имеем дело с аберрацией. Аберрация – это сложение двух векторов, например, скорости течения реки и скорости перемещения лодки. В звездной аберрации складывается вектор перемещения Земли на орбите, то есть 30 км в секунду, со скоростью света, то есть 300 тысяч км в секунду. Несмотря на такую большую разность в скоростях, прибор, сконструированный Майкельсоном, мог бы зафиксировать величину 30 км в секунду, соответствующую эфирному ветру. Но, как уже говорилось, эфирный ветер зафиксирован не был, так как Майкельсон ошибся в анализе хода лучей в интерферометре. Почему он ошибся с наклоном луча 3? Да потому что он пустил луч 3 в направлении движения лодки, которую сносит течением. Таким образом, аналогия движения лодок на реке с движением лучей в приборе помешала ему правильно решить поставленную задачу. К этой ошибке прибавились другие несуразности, в частности такая. В своих расчетах Майкельсон складывал или вычитал скорость света со скоростью движения Земли по обыкновенной классической формуле сложения скоростей. Это естественно, так как релятивистской формулы он не знал, но сегодня-то взята на вооружение релятивистская физика. Следовательно, Майкельсон допустил ошибку в своих расчетах. Ему надо было пользоваться релятивистскими формулами сложения скоростей. Теперь взгляните еще раз на схему хода лучей, которую он вычертил для движущегося интерферометра. Она ошибочна не только из-за того, что неправильно пущен луч 3, но и потому, что она вычерчена для фиксированного положения источника света.
Между тем источник движется, следовательно, изменяется длина волны когерентного света. Задача решается с помощью интерференционной картины, для которой длина волны является наиважнейшим параметром. Как при вычерчивании вот такой диаграммы можно учесть эффект Доплера? Да никак. Формулы для расчета времени прохода лучей в горизонтальном и вертикальном плече интерферометра движение источника не фигурирует. Ситуация с интерферометром кажется очень запутанной, но в действительности она разрешается проще простого. Эффект Доплера и эффект аберрации – это две стороны одной медали. Верно, что источник движется, но движутся и приемники в виде зеркал и интерферационного экрана. Следовательно, произойдет полная взаимная компенсация всех дополнительных фаз, возникающих с движением прибора. Интерферационная картина будет такой, как при покоящемся приборе. Можно разворачивать прибор вокруг собственной оси на любой угол, можно производить измерения в различных точках земной орбиты, зимой, летом, весной, осенью. Можно поднимать прибор на гору, как это делал Дайтон Миллер, или производить измерения в глухом подвале, глубоко под землей, как это делали Майкельсон и Морли. Все это не имеет ровно никакого значения. Данная оптическая система никак не повлияет на процесс интерференции лучей. Не забывайте, данный прибор состоит из некоторой совокупности обыкновенных зеркал, линз и призмы. Как бы вы их ни расположили на платформе, куда бы вы ни направили лучи света, законы оптики от этого не изменятся. Неважно, что думал об эфире Майкельсон, какую картинку с лодками на реке он себе представлял, в конечном счете он имел дело с обыкновенными вещами, с которыми имели дело сотни тысяч физиков в течение многих десятков лет. Оптические законы безразличны к положению Земли на орбите. Вот если бы источник света вынесли за пределы Земли, как это было во времена Брэдли, то ее движение тут же обнаруживалось. Тем не менее, многие антирелятивисты не хотят смириться с нулевым результатом эксперимента Майкельсона-Морли. Они говорят о ненулевом результате, полученном Дайтоном Миллером. Они верят, что эфир существует в газообразной форме, состоит из крошечных амеров, находящихся в полной пустоте. Они думают, что прав был Стокс, который считал, что эфир обладает вязкостью. В приземном слое эфир целиком увлекается неровностями Земли, но если подняться на гору, то там можно обнаружить эфирный ветер. С этим ошибочным представлением об эфире Миллер проводил свои эксперименты. В 1905-1906 годах он вместе с Морли провел серию опытов на высоте примерно 260 метров над уровнем моря. Использовался интерферометр с длиной оптического пути 65,3 метра, который, как ожидалось, мог дать смещение интерферационных полос, превышающих ширину одной полосы. Но на этом приборе Миллера был получен, хотя и положительный результат, но слишком незначительный, только 3 км в секунду, что в 10 раз меньше реальной скорости Земли на орбите. В 20-х годах
опыты были продолжены уже одним Миллером, причем на заметно больших высотах с использованием дирижабля до 1860 метров. Однако полученные Миллером результаты, которые окончательно он повел в обширной статье 1933 года, давали скорость Земли относительно эфира, не превышающую 11 километров. Большинство физиков придерживается мнения, что Миллер работал с предубеждением, был слишком нацелен на получение положительного результата. Это повлияло на частоту его экспериментов. Утверждается, например, что при обработке числовых массивов он допустил множество статистических ошибок и не учел некоторые факторы, которые исказили исходные данные. В частности, его аппаратура не имела надежных кожухов, которые могли бы защитить ее от колебаний температуры. Позже были проведены другие эксперименты с помощью более совершенной техники, в частности, использовались лазеры, которые, однако, подтвердили заключение, сделанное Майкельсоном и Морли после анализа своего эксперимента 1887 года. Газообразный эфир, модели которого разрабатывают и современные антирелятивисты, мало чем отличается от эфира Декарта, то есть еще до ньютоновской эпохи, когда большинство физиков представляло себе свет в виде корпускул. Однако Юнг и Френе догадались, что свет имеет волновую природу, причем любое электромагнитное излучение носит поперечный характер, а это значит, что эфирное возбуждение распространяется в твердом, причем упорядоченном веществе, а не газообразном или жидкой среде. Вспомните тороидальные кольца, которые пускали дельфины, играя друг с другом в глубине моря, или как пускают кольца из дыма курящие ребята. Как и какие возникают возбуждения в кристаллическом эфире, в начале 21 века в нашей стране стали изучать физики под руководством Владимира Евгеньевича Фортова, ныне возглавляющего Российскую академию наук. В курсе своих лекций в статьях Фортов, кажется, не использует термин «эфир», но эксперименты, проводимые под его руководством, свидетельствуют, что эфир существует. Играет важнейшую роль при упорядочении вот этой пылевой плазмы. Она кристаллизуется в космосе. Вот нет, значит, тяготения, и она в таком взвешенном состоянии получается кристалл, очень правильный. И он обосновывает, почему именно вот такую кристаллическую структуру, а не аморфную, вот как есть такие, как стекло вот там аморфное или аморфный кремний. Об этом пойдет речь. Но только во второй части лекции об эфире, то есть в следующем видеоролике. Сейчас нам нужно понять ошибочность постановки эксперимента Майкельсона-Мортли и правильно понять эффекты Доплера и аберрации. Обо всем этом подробно рассказывается на сайте Скептикрация. Особое внимание на нем уделяется критике теории относительности. В свете электромагнитной теории Фарадея и Максвелла, о которой рассказывалось в начале сегодняшней лекции, познакомим нашего слушателя и зрителя с одним хорошо известным релятивистским парадоксом. Мы говорили, что Фарадей начал строить свою теорию эфира, наблюдая за формой и изменениями магнитных силовых линий. Наряду с магнитной напряженностью он ввел напряженность электрического поля, которая представляется электрическими силовыми линиями.
Два разноименных заряда будут притягиваться, а два одноименных отталкиваться. Теперь заступаем на территорию релятивистской физики. Понаблюдаем за поведением одноименных зарядов, которые отталкиваются друг от друга из равномерно движущейся системы координат. Для наблюдателя такой координатной системы заряды будут совершать поступательное движение. Таким образом, для них начинает действовать закон Ампера. Но, согласно этому закону, одноименные заряды, движущиеся в одну сторону, будут уже не отталкиваться, а притягиваться. Релятивисты называют подобные противоречия парадоксами. В действительности же эти логические несуразности говорят об одном – теория относительности неверна, эфир существует. Разумеется, эти противоречия теории относительности физики старой классической школы заметили сразу. Но атмосфера, которая вот уже возникла в момент постановки эксперимента, его обсуждения, вот в мировом сообществе ученых довольно сильно изменилась. Значит, появились такие философы, создающие физические теории, ставящие эксперименты. Значит, эти вот философы, ну, к ним относятся Пуанкаре, Мах, Авенариус, Петцольд, Освальд, вот, химик известный. Значит, они стали говорить так: если мы не обнаружили в эксперименте какой-то факт, значит, мы не должны вводить в свои теории вот эти какие-то характеристики, параметры, ну вот в частности мировую среду. Она не фиксируется в опыте, значит, ее нет. Ну, возникла вот такая философия позитивизма, которая предполагала исключить вообще из науки такие понятия, как материя. Вот Бертран Рассел говорил, что вещи не нуждаются в брелке, на котором должны висеть вот эти ключи природы. Есть вещи, фиксируемые в опыте, вот в нашей практической жизни, вот с ними и работайте, оперируйте. А материя – это метафизика, это спекуляции философские, их не надо. Возникла, вот Мах говорил об новой философии эмпириокритицизма. Книга есть у Ленина, критиковал Маха, где он провозгласил принцип экономии мышления. Говорили вот в то время об инструментализме или операционализме. То есть, вот если инструменты не фиксируют какой-то параметр, его не надо вводить. Надо оперировать теми величинами, которые в эксперименте, в операции какой-то происходит и обнаруживают себя. Кроме того, возникла философия потребления. То есть люди перестали, вот, собственно, вникать в какие-то такие сложные модели теоретические, ну вот эфир. Тем более, что там велись бесконечные споры, модели были разнообразные, выбрать было невозможно. И люди, даже занимающиеся наукой, говорили, не нужны нам вот эти построения. Мы так вот будем оперировать символами, уравнениями, вот что важно. А там, как они получались, эти уравнения, нас интересовать не будет. Ну, по крайней мере, на данный момент. При создании приборов, при использовании уравнений, теорий, значит, вот на практике, мы не будем заниматься эфиром, не будем заниматься моделями,
И обучение даже вот в школах, значит, велось без вот таких пояснений, которые, значит, вот опирались на эфирные модели. Студент, школьник, он не знал, откуда появляются вот эти формулы. Собственно, просто говорилось, рассказывалось о величинах, которые фиксируются, регистрируются приборами, и показывалась связь, какая должна быть, какая существует. Вот это. А как исторически вот они были получены, то есть историю, собственно говоря, получения уравнения Максвелла или формул там Ампера и так далее, вот об этом уже речь не шла. На протяжении всего XX века происходила такая безжалостная дискредитация эфира. Значит, эфир – это ничто, это пустота, мираж, говорили, значит, философствующие физики. Поскольку эфирный ветер вот, не обнаружен в эксперименте, принцип экономии мышления требует от нас, людей таких решительных, прагматичных, исключить это понятие. В недавнем прошлом верный способ скомпрометировать себя – это вот заявить об ошибочности теории относительности Эйнштейна, ну, заявить, что эфир существует, что без разработки моделей мировой среды физическая наука нормально развиваться не будет. Сегодня, кажется, вот эти безэфирные теории и в целом мировоззрение, ну, чем-то устаревшим. Философы, значит, перешли, поняли, что вот такой пустой формализм, сплошной формализм, он ничего, собственно, не дал. Вот в течение 100 лет, собственно говоря, физическая теория, физические учения не продвинулись ни на шаг. И если вникнуть, там разговоры, конечно, ведут, но теория относительности не помогла ничему, никаким решению никаких практических задач. Ни с помощью теории относительности не была создана атомная бомба, ни на ее основе не работают электростанции атомные. Все это, значит, было, так сказать, привлечено, притянуто за уши. Давно уже не делаются какие-то открытия в области теории относительности, достаточно формальной квантовой механики. Вот появилась на стыке этих двух наук космология. Фантазии. Она привлекает там романтически настроенных молодых людей, но практического выхода, так сказать, никакого. В результате мы видим, как в начале 21 века осторожно, так с опаской, все чаще и чаще говорят об эфире. Эфир – это не вещественная, так сказать, субстанция, но вполне материальная. Она играет важную функциональную роль. При передаче энергии, какой бы природы она ни была, магнитной, электрической, гравитационной, тепловой, световой и так далее, нужна среда, которая брала бы на себя, значит, функцию сохранения, ну и передачи, конечно, энергии. То есть от тела А к телу Б передается энергия, если она проходит через пустоту, полный вакуум, значит, где закон сохранения? Куда он нарушается? Куда девается эта энергия? Она должна быть вот передана какому-то носителю.
вот, мировой среде. Значит, когда выстраивались какие-то теории, вот эта мировая среда, ее структура, она играла важнейшую роль. Те люди, которые отрицают наличие этой среды, они, конечно, очень оригинальны. Философия вот это позитивизма, прагматизма, утилитаризма, вот эти цели меркантильные, их понять можно, но история науки свидетельствует, что без вот этого, без этой среды, без этого эфира развитие науки нормально не произойдет, не происходит. Отрицать эту мировую среду значит грешить против здравого смысла. Ну, вот как раз в 20 веке сложилась такая атмосфера, ну, игнорирования здравого смысла. Все говорили о парадоксах, об оригинальности теорий. Значит, по сути, это было, собственно, издевательство над здравым смыслом. Никто не интересовался, зачем Фарадею и Максвеллу понадобился эфир. Это ошибка. Ньютоновская механика, она опиралась на дальнодействие и особо не нуждалась в среде. И зачем они, эти люди, оперировали? Вот эти оперировали эфиром. Вот эти вещи, значит, не понимались в 20 веке и не принимались. Инструменталистам, эмпириокритикам, позитивистам нужно специально сказать, что Фарадей, Максвелл все-таки опирались на эксперимент, на инструменты и не получали, значит, свою теорию в результате неких таких формальных спекулятивных рассуждений. Да, модели эфира были несовершенные. Из-за недостатка эмпирических данных, значит, эти модели получались грубыми, примитивными, не всегда последовательными. Тем не менее, они вполне адекватно описывали главные законы электромагнетизма, если об этом речь, которые мы вот рассказывали в начале нашей лекции.